дорогие друзья, с вами снова компания Фотмонтаж и я, Мороз Алексей. В этом видео мы вам покажем, как просто, без затей, с минимумом инструмента, без всяких станков, в домашних условиях самому покрыть крышу. Одну сторону мы покроем одинарным фальцем, с другой стороны покроем двойным. И все это покажем от начала до конца в миниатюре. Мы покажем, как самому покрыть крышу одинарным или двойным замком, фальцем. Вся работа будет сделана вручную. Итак, прежде чем начать монтаж фальцевой кровли вручную, сначала надо распустить, как правило, лист шириной 1,25 м. Распустить пополам, 62,5 сантиметра. Но в нашем случае я вам делаю полоски поуже, чтобы показать принцип. Предположим, эти картины по 62,5 сантиметра, они здесь по 40. Будем гнуть их, используя вот этот самодельный станок. Ссылку об этом станке вы увидите в описании. Себестоимость очень низкая его. Тут нужно 3 уголка 75 и сварщик на 20 минут. Василий, давай согнем листы. Вставляй. Сгибаем маленький замок. Берем следующий. Меняем на большой, Вась. Сгибаем большой замок для одинарного фальца. Таким образом мы заготовили заготовки для одного ската кровли для одинарного замка. Этот замок у нас 2,5, этот 4,5. И любой кровельный материал монтируется снизу вверх. И поэтому нам нужно сделать карнизную планку. Она имеет такое сечение. За эту кромку я буду подводить наши фальцевые панели и загибать сюда 1,5 сантиметра. Карнизная планка или капельник, как называют. Необходимо забить боковые клеммера. Для того, чтобы они будут удерживать, загибать наш крайний лист, клеммера нужны для того, чтобы не дырявить наш металл кровельный и сделать прочным крайний лист. Устанавливаем первую картину. Чтобы потом конек предусмотреть, она должна быть на 2,5-3 сантиметра выше. Итак, мы крепим крайнюю картину. Она сидит прочно в своем месте и целый непродырявленный лист. Вот для этого делаются боковые клеммера. Прочно эти скрытые клеммера держат крайний лист. Нужно оставлять напуск на загиб. Как на коньке оставляли 2,5 сантиметра 3 на устройство конька, так и снизу надо оставлять 1,5-2 сантиметра на загиб под этот капельник. Прибиваем клеммера. Приблизительно 50-60 сантиметров расстояние между ними. И загибаем. И нужно иметь в виду, если у вас цветной материал, то клеммера нужно забивать вот таким образом. Цветной частью на маленький замок. И загибаем таким образом. И вот у нас лист без одного гвоздя, да, сверху не забито в этот лист, он закреплен. Теперь приступаем к монтажу следующего листа. Станок фальцпрокатный может прокатать из рулона по всей длине, но мы же делаем в листах. И теперь я хочу показать вам, как соединить два листа между собой. Соединение поперечных лежачих замков 2 сантиметра. Мы завалили киянкой вот эти два замка поднятых, прочертили линию 2-сантиметровую и щипцами либо клешнями поднимаем, начинаем поднимать. Это у нас будет нижний лист. Некоторые делают в этих местах разрезы, но это противоречит понятиям фальцевой кровли. Обязательно нужно заваливать замки и загибать по всей длине. Это в миниатюре, но очень доходчиво. То же самое мы делаем с другим листом, только наоборот.
Все, ребята, делается вручную. Нормальный жестянщик. А я думаю, что вы, люди с руками, вы обязательно это сделаете. Чтобы два замка сошлись вот таким образом. И можно было их пробить киянкой. И вот вы видите, для чего все это делалось. После того, как мы сбили киянкой два листа между собой, нужно также поднимать, возвращать вот по этим линиям наверх. Большой и малый замок. Картины можно до бесконечности соединять, и вода будет проходить. Четкое соединение между собой. Весь кровельный материал скрыт в этих замках. Если попадается у вас на замок, клеймер лучше сместить. Если так 4 слоя металла, если еще клеймер сюда забить, это уже будет 6 и 8. Это будет перебор. Придаем крайней кромке жесткость. Боковые лишние детали нужно срезать. Смотрите, как происходит. Можно использовать вот этот инструмент, шелязин. Это профессиональный инструмент для закрытия вручную одинарного и двойного замка. Я даю за него 6-7 тысяч. Но смотрите, любой кузнец это сделает вам за минимальные деньги, я думаю. Это держатель руки. Здесь вот эта кромка 2,5 сантиметра и лопатка. И закрываем замок. Переворачиваем наш инструмент. Клеймера, видите, когда мы их поворачиваем, они окрашиваются в этот же цвет металла, их практически незаметно. Но выполняют они важную функцию. Они уже не дают металлу приподняться из замка, да? Они держат. Мы еще завернем и сделаем замок на самом краю, чтобы картины не спускались вниз. Берем щипцы и загибаем. Два листа совместных, они благодаря этому замку они не спустятся вниз. Че, Вась, приуныл? Так обед. Ну займись, Вась. Сейчас все будет. Снова замерло все до рассвета, дверь не скрипнет, не вспыхнет огонь. Только слышно на улице где-то одинокая бродит гармонь. Одинокая бродит гармонь. Мы покрыли одну сторону одинарным фальцем, и чтобы крыть другую сторону, выступы будут мешать. Смотрите, что нужно сделать. Не нужно стесняться металла. Металл уважает тех, кто с ним уверенно работает. Мы покрыли для вас в миниатюре скат фальцевой кровли одинарным замком. В листах вручную. Стоит задача, у вас есть листы, и вам надо вручную это покрыть. Пожалуйста. А теперь усложним задачу. Следующий скат мы покроем двойным замком. Для двойного замка большой фалец имеет 5,5 сантиметров, маленький 4,5. Пять с половиной сантиметров большой замок.
4,5 сантиметра. Фальцевый замок нужно завернуть 2 раза. Итак, приступаем к загибу первого замка. Шансов в воде протечь нет. Мы загнули одинарный замок, но заготовка сама повыше, чем одинарный. Высота 4,5, чтобы была возможность загнуть второй замок. Сейчас я покажу, как это производится. А зачем делать двойной замок, либо одинарный? Если у вас есть на крыше пологие участки, минимальный угол наклона кровли, залежи снега, то, конечно, лучше использовать двойной замок. Протечь на этом стыке шансов воды абсолютно нет. Если скат кровли слишком пологий, одинарный фальц не подойдет. Вот твой удар, вот. Да. Понял, да? Видишь, вот он идет. Этот маленький замок, этот большой. И начинаем щипцами загибать. Это место никогда не протечет, потому что это верхняя точка кровли. Наша крыша условно считается покрытой, но перейдем к декорированию самой кровли, а именно фронтонной части, боковыми планками. Алексей, зачем нужна ручная работа? А потому что не у всех есть фальцопрокатный станок, гибочные станки. Скажем, вы живете в провинции, у вас есть только листы гладкие и минимум инструмента. И мы вам показываем, как нужно это сделать вручную. Понятно. Спасибо. Итак, дорогие друзья, мы исполнили для вас монтаж двускатной крыши фальцевым способом вручную. С одной стороны мы сделали одинарным замком, с другой стороны двойным. Надеюсь, наше видео было для вас полезным, познавательным. С вами был Мороз Алексей, Василий, компания Кровмонтаж. Пока. Подписывайтесь на наш канал.